Здравствуйте. Перед нами жимолость съедобная. Любит очень сильно влагу и обрезку, когда делаем осенью или очень ранней весной. Здесь где-то оставил несколько ягод. Вот они такие вот. И Отсюда, чтобы хорошо видно было. О. Надо иметь несколько сортов для лучшего опыления. Туда будут ягоды крупнее завязываться. А поливать надо почаще. В парках ее сажают как живая изгородь. Ну а в саду можно выращивать или деревом, или кустарником. Спасибо.